Урок номер 2. Карта нашей Родины. Вы познакомитесь с приемом ознакомительного чтения. Научитесь читать по ролям, подбирать слова-признаки к словам-предметам, составлять предложения по заданной теме. Упражнение 1. Рассмотрите картинку. Предположите, о чем будет говориться в сказке. Назовите героев. Суретті мұқият қараймыз. Не туралы ертегі болатыны туралы болжам жасаймыз. Қалай ойлайсыңдар? Суретке қарап жауап беріңдер. Не туралы ертегі болады? Кейіпкерлердің аты. Я думаю, что в сказке будет говориться о животных, о нашей стране, потому что бабушка держит карту. Герои сказки: верблюд, лошадь, барс, орел и бабушка. Упражнение 2. Прочитайте по ролям сказку Ольги Гумировой. Подтвердились ли ваши предположения? Придумайте заголовок. Простым карандашом отметьте плюс, что вы знали, и галочку, что нового вы узнали. Расскажите об этом одноклассникам. Жаңағы болжам сәйкес келді ма жоқ па? Мына ертегіні оқып шығыңдар дейді. Придумайте заголовок. Мәтінге ат қойыңдар дейді. Егер де білетін жерлерің болса плюс қойыңдар, жаңа тақырып, жаңа информация алсаңдар галочка қойыңдар дейді. Верблюжонок, барсенок, тулпарчик и бекутенок собрались в путешествие. Они взяли карту, которую им вышила бабушка, и стали ее рассматривать. Казахстан – большая древняя страна. Посмотрите, синими нитками бабушка вышила на карте реки, коричневыми нитками пустыни. Они занимают большую часть нашей страны. Самые известные из них – это Кызылкум, Петпагдала и Мойынкум. А самое большое озеро – это Балхаш? Нет, самое большое – это Каспийское море. Хотя его и называют морем, на самом деле это озеро. Смотрите, желтыми нитками бабушка вышила степи, а зелеными – еловые леса. Теперь нам надо решить, куда мы идем. Конечно, в степь. Там простор и ветер. Я думаю, надо начать с гор. В горах прохладно. Там жайлау с сочной травой, леса, много грибов и ягод. Лучше пустыни ничего на свете нет. Там есть саксаул и верблюжья колючка. А давайте сделаем так. Каждый из нас отправится туда, где ему нравится. А потом мы встретимся и расскажем друг другу, кто где был и кто что видел. Упражнение 3. Подумайте, куда вы отправитесь в путешествие. Продолжите предложение. Я выберу многоточие и потому что. Я выберу горы, потому что в горах прохладно и красиво. Там жайлау с сочной травой, леса, много грибов и ягод. Упражнение 4. Напишите в тетради, нитками какого цвета бабушка вышила на карте реки, степи, пустыни, леса. Бабушка вышила реки синими, степи желтыми, пустыни коричневыми, леса зелеными. Упражнение 5. По данному началу составьте текст, напишите в тетради, поставьте нужные знаки препинания. Сіздерге қазір мәтін құрастыру керек. Мәтіннің бас жағы берілген. Мәтінді құрастырып дәптерге жазу керек. Тыныс белгілерін дұрыс қойып шығу керек. У каждого человека есть родина. Моя родина – это Казахстан. Здесь я родился и живу. В Казахстане красивые горы, степи и озера. Мне нравится гулять по зеленым лугам и смотреть на синее небо. В нашей стране добрые люди и интересные праздники. Я горжусь своей родиной.
Хочу, чтобы она была красивой и счастливой. Когда вырасту, я буду помогать Казахстану стать лучше. Теперь подведем итоги. Мы познакомились с приемом ознакомительного чтения, научились читать по ролям, подбирать слова-признаки и слова-предметы, составлять предложения по заданной теме.